Здравствуйте, меня зовут Левшнов Макар, я ученик 4 В класса. Моя цель исследования – домашние леденцы от кашля. На день рождения мне подарили набор для приготовления леденцов на палочке. К нему прилагался рецепт. Я приготовил леденцы и принес в школу. Угостил одноклассников Лилию Владимировну. Лилия Владимировна сказала, что не очень любит сахарные леденцы, есть леденцы только от кашля и боли в горле. Мне стало интересно, можно ли приготовить леденцы от кашля в домашних условиях. Объект исследования леденцы от кашля, предмет исследования процесс приготовления леденцов от кашля, цель исследования выяснить, можно ли приготовить леденцы от кашля в домашних условиях. Задача изучить природные продукты от кашля, найти рецепты леденцов с этими продуктами, приготовить леденцы. Гипотеза. Если можно приготовить сахарные леденцы дома, то и леденцы от кашля тоже можно приготовить в домашних условиях. Я узнала, что в борьбе с кашлем и болью в горле помогают имбирь, гвоздика, мед, лимон, мята, куркума. Из вышеперечисленных у меня дома есть имбирь, гвоздика, мед, мята, лимон. Выяснилось, что имбирь – источник витаминов и микроэлементов, полезен как общеукрепляющее средство. В нем содержится большое количество витаминов С, витаминов группы В, кальций, железо, магний, фосфор, калий, цинк и другие. Гвоздика обладает антисептическими свойствами и оказывает помощь в борьбе с воспалениями. Предлагают пить чай с добавлением гвоздики и жевать ее каждые 30 минут в течение дня несколько раз. Мед содержит большое количество витаминов, микро- и макроэлементов, обладает антибактериальными свойствами. Лимон содержит большое количество витаминов С, которые укрепляют иммунитет организма и помогают бороться с вирусами. Мята содержит ментол, который оказывает антисептическое и обеззараживающее действие, притупляет болевые ощущения. В интернете я нашел большое количество рецептов с этими продуктами. Там предлагали имбирь в свежем виде и предлагали в сухом виде. Я решил приготовить леденцы со свежим имбирем и сухим имбирем и сравнить их. При приготовлении нужно быть осторожным, ведь есть опасность получить ожог. На этом этапе мне помогла мама, а все остальное я делал сам по рецепту. Готовые леденцы я принес в школу и угостил одноклассников. Но перед этим я узнала, нет ли у них аллергии, можно ли их пробовать. Так, из 23 человек выяснилось, что оба варианта понравились 12 людям, понравился свежим имбирем 4 людям, понравился сухим имбирем 5 людям, не понравилось 2 людям. Мои одноклассники отмечали то, что образец с сухим имбирем немного островат. Значит, можно сделать вывод, особой разницы во вкусовых ощущениях не наблюдается. Но сухой имбирь при приготовлении использовать проще и легче. Тогда я решил узнать, как мои одноклассники лечат боль в горле. Выяснилось, что 15 людей используют леденцы и спреи, 2 человека только спреи, 4 человека полоскание и спреи. Значит, можно сделать вывод. Большинство моих одноклассников лечат боль в горле спреями и сосудками из аптеки. Тогда я решил узнать, готовили ли мои одноклассники какие-нибудь конфеты дома. Выяснилось, что 7 человек готовили шоколадные конфеты, 2 человека сахарные леденцы, 1 человек леденцы из сухофруктов. А леденцы от кашля никто не делал. Значит, можно сделать вывод. Ребята делают конфеты вместе с родителями, но леденцы от кашля покупают в аптеке. Тогда я подробно рассказал процесс приготовления леденцов. Мои одноклассники поняли, что из небольшого количества продуктов, которые у каждого есть дома, можно приготовить много вкусных и полезных леденцов. В ходе исследования были изучены продукты, которые помогают бороться с болью в горле. Гипотеза о том, что можно ли приготовить домашние леденцы от боли в горле, подтвердилась. Домашние леденцы от кашля – это простое и доступное средство для облегчения симптомов простудных заболеваний и поддержания здоровья. Готовьте полезные леденцы дома.
Расскажи, пожалуйста, как приготовить леденцы? Я расскажу процесс приготовления леденцов с сухим имбирем. Мы взяли мед, воду, сахар, лимон, мяту и сухой имбирь. Мы заварили мяту и пролили в кастрюлю. Вылили туда водички и выжали лимона. Потом добавили сухой имбирь, добавили мед, сахар. Потом мама это все сварила, и мы вылили на пленочку и ждали, пока это все остынет. Расскажи, как принимать леденцы? Когда ты болеешь 4 штучки в день, когда ты здоров, 1-2 штучки для поддержания иммунитета, когда ты один здоров, а все остальные вокруг болеют. Почему с сухим имбирем проще? Потому что свежий имбирь надо старательно нарезать, а сухой имбирь можно просто высыпать. А ты сам лечился своими леденцами? Нет, А почему? потому что я тогда не болел. А если заболеешь, будешь лечиться? Да. Спасибо.